Что больше всего бесит педиатра осенью? Спойлер, это может вызвать перегрев, обострение атопического дерматита и потницу. Именно из-за этого болеет большинство детей осенью, а не потому что где-то подул прохладный ветерок. И всему виной жутко одетые дети в плюс 20 градусов. Знаете, как бесит картина, когда ребенок в плюс 20 идет в шапке, а рядом шагает родитель в футболочке или в платьишке? Скажите, ну почему вы это делаете? Дорогие родители, запомните, если вам в этот момент жарко, тепло и комфортно, значит и ребенку не холодно. К тому же ребенок бегает, прыгает и очень активно себя ведет. В них внутри как будто бы маленькие теплостанции, которые выделяют очень много тепла. Пожалуйста, одевайте ребенка как себя или даже прохладнее, чем себя. Под лишними слоями ребенок перегреется, а потом вспотеет и заболеет. Заболеет не от легкого ветерка, а именно от перегрева. А вот что делать, если вирус вас все-таки настиг, и как справиться с сопливым кашлем, самым неприятным симптомом ОРВИ, читайте в описании.